Всем привет! Сегодня мы будем складывать вот такой вот органайзер. Я его делала еще давно. Такой миленький органайзер. Вообще, это не органайзер, но я его решила использовать как он. Потому что у меня их мало, кроме вот этого большого. Так, ну давайте сложим сначала правую сторону. Сюда я положу карандаш, который стирается, карандаш ластик, карандашик для телефона, у котором пишет типа как Apple Pencil. Два карандаша, мне надо поточить вот это, потому что он очень стал плохой. Вот точилка. Я буду точить вот этой точилкой. Все, карандаш поточен, уже очень хороший теперь карандашик у нас. Вот, два карандаша. Кладем их тоже в символ. Белую ручку, тонкую ручку. 4 разноцветных линера. Зеленый, оранжевый, фиолетовый и розовый. Черный линер. Вот такой вот еще цветной линер. Черный. Черная ручка. Именно ручка. Обычно замазочка. Вот такая вот обычная ручка, синяя ручка. С вот таким вот стержнем. Красивый стержень. Похоже, как карамелька. У меня таких есть 4. Вот такой вот синенький. Это уже вот это вот. Сюда кладем. Эти все фломастеры одинаковые, только тут очень много цветов. Тут есть голубенький. У них очень эстетичные принты. Есть голубенький, есть оранжевый, розовый, зеленый, фиолетовый и желтый. Вот. Теперь в большой отсек я кладу вот такой вот фломастер. У них вот такой вот. Большой наконечник и тонкий наконечник. Я кладу зеленый, такой же красный, синий, бежевый, сиреневый, вот такой вот. И еще вот такой вот непонятный цвет, похож на светло-розовый. На камере этот цвет немного не похож. Но я думаю, эти фломастеры есть у каждого почти. Окей. Так, я кладу линеры. Тонкие линеры. Вот такие. Их у меня очень много. Ярко-оранжевый. Розоватый. Вот. Оранжевый, темный, красный, сиреневый, голубой и темно-зеленый. Серый, синий, темно-красный и черный. Фиолетовый, желтый. И последний розовенький. И стирающиеся ручки. У них очень милые принты. Осталось у меня немножечко. У меня их было много, но они закончились. Они заканчиваются очень быстро. Вот таких вот 3 зелененьких ручки. Стирающихся. Вот такие вот 3 оранжевых, которые я хочу тратить последним, потому что они очень милые.
Голубенький только один, потому что вот второй только, который уже не пишет. И вот третий тоже, который не пишет. Эти два уже вообще не пишут. И были розовые. Вот, которые уже все не пишут. Получается, истратились 5 ручек. А все остальные пишут. Ну и вот такой вот. Все. Мы все доложили. Вот такая вот красота у нас. Все. Ну, а это я кладу вот сюда. Ладно. Всем пока-пока.